Всем привет, ребята! Мы сегодня вам покажем, как зажигать правильно костер, чтобы он долго горел. И расскажем, что для этого важно, какие там ингредиенты. Для начала нужно нарубить дрова. Так, вот есть еще такой момент. Чтобы делать костер, его можно сделать так вот. Сделать такую траншейку, чтобы было место, чтобы огонь окружить его, чтобы он не распространился. А можно выкопать небольшую яму и обложить ее кирпичиками или песком. Песком обложите, чтобы было место огню. И сейчас переходим к следующему этапу уже. Будем рассказывать, что надо для этого, что горит. Смотрите, для горения нужен уголь. Уголь горит. Уголь это перегоревшее дерево. Можно его купить в магазине там гривен за 300, такой большой пакет. Либо самому жарить можно в печи, на камине есть уголек. Чтобы лучше горело, нужно положить. У нас есть костровище. Во-первых, мы можем выложить, нужно выложить вот эти вот дрова. А как вылаживать, сейчас мы расскажем следующим образом. Выложить можно, в принципе, двумя способами, может даже тремя. Первый способ – это выложить таким домиком, шалашиком. И внутрь положить тоже палочек, таким шалашиком. Второй вариант, как Дженга. Если вы не знаете, есть такая игра, что ложатся палки, вот так вот сюда положили и сюда положили. Тоже вот есть Дженга, вот есть шалашиком. А можно, в принципе, оно и не столь важно. Гореть просто может лучше будет так, шалашиком и Дженга, это можно решать вам. Просто вы можете даже, если не хотите заморачиваться, как вылаживать, не получается, там можно просто положить его, вы хотите. Смотрите, друзья, есть такой минус, что в таком костровище, вот таком вот, том плоском, будет труднее выложить шалашиком. Вот у Стима даже получилось, удивительно. Но в этом я советую вылаживать Дженгой. Как я рассказывала в способе шалашиком, можно в вот таком вот костровище. Оно круглое, траншейкой, и есть место шалашику. А там оно просто упирается в стенки, вот. Но Стим даже его умудрился как-то выставить. Ну там уже тоже дело, понятное дело, решать вам. Так, и еще момент. Вот видите, Стим делает. Он делает траншею. Это если вы, к примеру, в лесу, там где осенью даже может что-то воспламениться, то лучше делать либо траншею, либо выкопать яму, сделать насыпь из песка, убрать все лишнее. Это что же есть, вы можете в интернете почитать правила безопасности с огнем. Ребята, можно использовать, вот у нас есть
такая беседочка. Вот есть картон, можно использовать. Просто берем и отрываем картон. Кусочек вот. Может, этого даже будет и мало. Но сейчас посмотрим. Так, о, работа. Горит. Разбирается. А сейчас у нас такой книжный перерыв. Гарри Поттер философский камень читаем. Я уже прошел аж до 9 главы. Закладочки. Перерывчик. Съемки. Стив до сих пор еще пока следит за огнем. За огнем же всегда надо присматривать. Короче, разгорается пока что. Чуть позже, после этого перерывчика, покажем подробнее. Вот мы уже его костюмчик распределили. Кора уже сама начала гореть. Ну, А не только бумага. под ней положим бумажечку. Вот оно загорелось. И вот так вот ждем. Можно проводить такие процедуры, подкидывать дрова, бумажечки и вот всякие. Да. И вскоре оно разгорится. Так, вот у нас уже прям разгорелось, хорошо горит. С тем, дай пятюню. Вот. И вот так вот, в принципе, даже горит можно. Смотрите, есть такие варианты, что можно, если оно тухнет, можно либо его специальные есть такие штуки, чтобы раздувать его костер. Можно просто подползти, раздуть аккуратно. Конечно, огонь детям не игрушка. Это все знают. Если вам понравился этот ролик, пишите в комментариях. Комментарии интересные. Делитесь видео друзьями, ставьте лайки, колокольчики. Подписывайтесь, конечно же, на канал. И всем удачи. Спасибо всем большое за просмотр. И всем пока!